первые эмоции видел весь мир. Ну, я просто разрыдалась. Я, я, ну, мои слезы покатились уже на площадке после окончания последнего упражнения. Потому что чемпионат мира был очень-очень тяжелый, было очень много всего. И да, я ушла с площадки, я, я просто хваталась за голову, я ну, понимала, что есть шанс выиграть, и понимала, что этот шанс могут точно так же забрать, как и предыдущие года. И я сидела на стуле, у меня просто... У меня все тело дрожало от перенапряжения, от волнения. Зал весь стоял, скандировал, ну, то есть эмоции непередаваемые. Ну, и естественно, когда высветилась оценка, я уже... Уже все слезы, уже все полилось. Я вообще с самого детства говорила, что я буду гимнасткой и буду чемпионкой. Еще когда только разговаривать помоги. мне У меня была сразу цель, чтобы у меня было больше медалей, чем и у мамы, и у папы вместе. Было тяжело, но я всегда терпела, потому что я начинала тренироваться с мамой, и я не могла в мамыных глазах как бы быть хуже, чем какие-то девушки.